Здоровье – самый важный в жизни капитал, и его нужно только приумножать. И каждую пятницу в эфире нашей программы вместе с доктором Натальей Донцу мы делаем это с удовольствием. Рубрика «Вопрос доктору» начинается. Доброе утро. Доброе утро. Итак, первый вопрос. Ты сразу так, да, с порога? У нас не так много эфирного времени, Хорошо, чтобы тогда начинаем. разглагольствовать. Задает вопрос Рина Обручкова. Так, скажите, что пожалуйста, бывает ли желудочный кашель? Наверное, и почему? И почему? Я думаю, что так. Наверное, да. На самом деле желудочный кашель существует, как ни странно. Что это такое? Звучит, да, странно. на самом Звучит деле. странно, но на самом деле это гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. Тяжелое название. Что происходит? Повтори. Гастро... Я, пожалуй, послушаю доктора. Рефлюксная болезнь, при которой содержимое желудка забрасывается в пищевод. В нижней части пищевода находятся кашлевые рецепторы. И как только содержимое желудка попадает в нижнюю часть пищевода, у человека появляется рефлекторный кашель. Почему, собственно говоря, это происходит? Это как изжога, получается? У некоторых людей рефлюксная болезнь проявляется изжогой, а у некоторых проявляется кашлем, у других людей проявляется болями в горле, а у третьих запах изо рта, у четвертых непроходящие гаймориты. То есть это такая коварная болезнь, которая может иметь различные маски, и одна из них действительно изжога. По каким причинам это развивается? В первую очередь это открытый вход в желудок. То есть у нас вход в желудок должен быть плотно сомкнут. Это такой вот плотно закрытый сфинктер. Когда еда попадает в желудок, сфинктер открывается и потом плотно закрывается. Так вот у людей с рефлюксной болезнью этот сфинктер приоткрыт. И соответственно содержимое желудка беспрепятственно забрасывается в нижнюю часть пищевода. По каким причинам вообще открывается этот сфинктер? Одна из основных причин – это пониженная кислотность желудочного сока. Почему вообще так происходит? Дело в том, что когда кислотность в норме, идет адекватное усвоение белка, а сфинктер – это мышца. Мышца, которая требует наличия белка. Вспоминаем бодибилдеров, которые наращивают мышечную массу. Что они используют? Белковые коктейли для того, чтобы укреплять и увеличивать количество мышц в своем теле. Так вот, при пониженной кислотности белок не усваивается. И эта мышца, которая требует этого белка, она просто-напросто слабеет. И из-за слабости сфинктер приоткрывается. Вторая причина – это грыжа пищеводного отверстия диафрагмы. Звучит сложно, расскажу, что это такое. Вообще все в медицине на самом деле между грудной клеткой и брюшной полостью существует диафрагма. Это все знают, да? В диафрагме есть отверстие, через которое пищевод соединяется с желудком. Так вот, в силу определенных причин это отверстие тоже растягивается, и получается, часть желудка начинает забрасывать в грудную полость. И многие люди идут на флюорографию легких, там, где осматривается бронхи, легочная ткань, и получают заключение – грыжа пищеводного отверстия диафрагмы. То есть на флюорографии легких видна часть желудка. И третья основная причина – это то, что регуляция перистальтики пищевода. Что такое перистальтика пищевода? Это двигательная активность. То есть у нас пищевод и желудок должны сокращаться вниз. Но регуляция происходит от центральной нервной системы. То есть если человек живет в хроническом стрессе, если он переживает, нервничает, или у него какая-то депрессия, или просто тревожное состояние постоянное, то нарушается перистальтика пищевода, и он начинает сокращаться не вниз, а он начинает сокращаться вверх. И это бич современного общества, потому что практически все люди сейчас живут в состоянии хронического стресса. Так, и что же делать теперь? Столько способов, столько разных вариантов, как лечить? Честно, вы напугали просто. Столько всего рассказали, и думаю, что, наверное, все у меня есть. Нет, ну что же делать? Вы знаете, на самом деле, вот эта рефлюксная болезнь, она сейчас встречается настолько часто, и, к сожалению, она очень тяжело поддается лечению. Что делать? Ну, в первую очередь, необходимо провести дообследование. То есть нужно пройти фиброгастроскопию, да, исследование желудка. Необходимо
необходимо сделать рентгенографию желудка и, собственно говоря, определиться, что открытый вход в желудок или грыжа пищеводного отверстия диафрагмы. Второе, что необходимо сделать, это понять, какая кислотность желудочного сока у человека. Потому что все привыкли думать о том, что если есть изжога, то это обязательно повышенная кислотность. На самом деле это не так. Зачастую в половине случаев изжога – это проблема пониженной кислотности желудочного сока, когда кислоты нет, желудок стоит, то есть нарушается его двигательная активность, нарушается опорожнение, и, соответственно, происходит заброс в пищевод. И человек чувствует пекущие боли, он чувствует изжогу. Естественно, что он делает? Он бежит в аптеку за таблетками, которые кислотность снижают, а нужно, наоборот, эту кислотность повышать. Поэтому просто он хуже себе делает, по сути. Поэтому нужно определиться, какая кислотность желудочного сока у человека. Если она пониженная, соответственно, повышать. Если она повышенная, то, естественно, ее снижать. То есть срочно к доктору. Вот он точно скажет, что необходимо Безусловно. сделать. Почему нужно обратиться к доктору? Потому что вот люди с кашлем непроходящим, как правило, какой их путь? Они ходят по кругу. Да. Они обращаются к доктору, говорят, меня беспокоит кашель. Доктор назначает флюорографию, ну, может быть, там назначает антибиотикотерапию. Никакого эффекта нет от этого лечения. Ходят к лор-врачам, осматривают горло, тоже не находят никакой причины, и потом уже доктора говорят, слушай, ну иди проверь желудок. Может быть, у тебя действительно проблема в желудке, и как наша зрительница написала, бывает ли желудочный кашель? На самом деле бывает. Вот так, и что необходимо делать, конечно, в-третьих, это полностью кардинально менять свой режим питания и качество питания. То есть ни в коем случае не переедать. То есть мы понимаем, если мы переполняем желудок, содержимое будет забрасываться наверх. Или наоборот, другая крайность. Люди, как правило, кушают постоянно. То есть позавтракали, потом чай попили, потом шоколадку съели. То есть непрерывное идет поступление еды в желудок, что тоже плохо. Желудок у нас блендер. Он перетирает всю пищу. Если эта пища поступает постоянно, то идет накопление ее, и, соответственно, тоже происходит заброс. То есть здесь четкий режим питания, качество питания, определенные продукты нужно будет убирать, и даже нужно отказываться от курения, потому что никотин сам по себе воздействует на вот этот сфинктер желудочный, расслабляя его. Многие курильщики, к сожалению, мучаются этой болезнью. Но можно ли вылечить? Конечно, конечно. Вылечить можно. Есть определенные препараты, которые восстанавливают слизистую пищевода, восстанавливают слизистую желудка. Но здесь еще нужно понимать, что нужно работать со стрессом. Медитация. Даже так. И медитации, и препараты, которые будут восстанавливать нервную систему, успокаивать ее для того, чтобы регуляция происходила в правильном порядке. Вот видите, один вопрос, а сколько подпунктов, по сути. Поэтому, друзья, обращайте внимание, оказывается, есть и такое заболевание, да, желудочный кашель. Мы о нем теперь узнали подробно, максимально, мне кажется, насколько это возможно. Я думал, вопрос там будет звучать. Скажите, пожалуйста, бывает ли желудочный кашель? Вы скажете «да», двигаемся дальше. Но, оказывается, все очень подробно, и это самое главное. Так, следующий вопрос. Следующий вопрос. Индекс массы тела. Как рассчитать? Какие формулы существуют? Когда понять, что это уже ожирение? Ну, давайте разберем, мне кажется, вообще, что такое индекс массы тела и для чего нужно рассчитывать. Индекс массы тела – это всего лишь оценка, соответствует ли вес человека его росту. Ага. То есть ожирение ни при чем? Нет. Если у человека повышенная масса тела при низком росте, естественно, это интерпретируется как ожирение. То есть есть определенная формула, по которой высчитывается индекс массы тела, и, соответственно, мы смотрим конечный результат, цифру, и можем понять, или у человека недостаточность массы тела, или у него нормальная, или у него уже определенная степень ожирения. Ну, можно сейчас сделать все на примере, попробовать. Мы можем рассчитать, это формула, да? Это определенная формула, которой мы, собственно говоря, можем воспользоваться. Мы можем рассчитать или Влада, или меня, да? Так? Конечно. Давай, Влад. Давай. Значит, тебя. Хорошо. Так, ну давайте, как рассчитывать? Ну, смотрите, у нас, конечно, существует формула. Ты готова сказать свой вес? А почему нет? Знаешь ли, на все готово ради телезрителей. Индекс массы тела рассчитывается по следующей формуле. Масса тела в килограммах, поделенная на рост в метрах в квадрате. Ну, давайте тогда приступим к расчету. Давайте.
Что веса, да? Вес, Все-таки нужно его поехали. сказать. Барабанная Какой у дробь. вас, Татьяна, вес? 54. Да, было бы, но 62. 62 килограмма. Мы делим на ваш рост Метр 60. 1,60 м. 1,6 в квадрате умноженное на 1,6. Волнуешься? Волнуюсь, Сейчас конечно. скажут, что... Получается Что у меня 62. индекс. Необходимо 1,6 умножить на 1,6. Так, давайте умножаем. Помогает нам современные технологии. Так, 2,56. 2,56. И 62 делим на 2,56. Так, 62 делим на 2,56. 24. 24. 24 – это та цифра, которая интерпретируется как нормальная масса тела. То есть Всё, она должна весить 24 килограмма? Нет, это индекс Ага. массы тела 24. То есть это считается нормальная масса тела. Все, что ниже 18,5, это недостаточная масса тела. Все, что выше 25, это уже повышенная масса тела. То есть вы, О, ты Татьяна, так на Так, грани. я еще между... Но главное не выше, там уже опасно, да? Но, кстати, чем это может быть опасно? повышенный индекс массы тела интерпретирует просто степень ожирения. Но на самом деле это очень такая условная цифра, потому что, допустим, у человека, у мужчины, к примеру, 80 килограмм, может быть высокий процент подкожного жира, и он будет весить 80 килограмм, а у человека, который, допустим, занимается в спортзале, наращивает мышечную массу, 80 килограмм может быть за счет мышечной массы. То есть это абсолютно разное качество тела, но индекс массы тела у них будет одинаковый. Поэтому я всегда советую людям не пользоваться индексом массы тела, потому что сомнительная условная абсолютно цифра, а лучше взять сантиметровую ленту и измерить объем своей талии. Если у мужчины объем талии выше 94 сантиметров, а у женщины выше 80 сантиметров, это уже интерпретируется как ожирение. Вот так. Так что берем сантиметровую ленту и начинаем измерять. Ну, мне У тебя, это да, не у грозит. тебя все хорошо. Так, ну, интересно на самом деле. Вот оказывается, в интернете полно формул, но они, по сути, все условные. Поэтому, друзья, следите за этим тоже. Так, Покупайте ну и сантиметровую линейку и все. ленту. Ленту. Да. Ну и напоследок, по нашей доброй традиции, рассказываем анонс программы «Здравствуйте» на это воскресенье. В это воскресенье мы расскажем о сложном, грозном, практически малоизлечимом заболевании – хроническая почечная недостаточность. Хроническая почечная недостаточность – заболевание, при котором истощается нормальная функция почек. Наши почки что должны делать? Выводить токсины из организма. Если токсины не выводятся, они накапливаются, и, соответственно, у человека развиваются определенные жалобы. Так вот, мы хотим акцентировать внимание людей на первых проявлениях почечной недостаточности, рассказать, по каким причинам она появляется, для того, чтобы не допустить развития такого грозного заболевания, потому что лечение, как правило, это гемодиализ. Гемодиализ – это человек привязан к определенному аппарату, через день фильтруется кровь для того, чтобы человек жил. Да, поэтому, друзья, не пропустите очень важную тему в воскресенье 10:00. Ну а еще не забываем присылать вопросы в Инстаграм _ПМР, а также можно отправлять непосредственно врачу в директ. Все смотрим и отвечаем каждую пятницу в нашем эфире. И вы получаете сразу автоматически медицинское образование. Ответ главное, да. Спасибо. У нас сегодня в гостях была врач-гастроэнтеролог Наталья Донцу. Всего вам хорошего Всего и доброго. ждем на следующей неделе. Да.